Всем привет! Что делать? Часто задают вопрос мне заказчики, когда начинают переживать, что делается стяжка пола в туалете и как они будут ходить туда. У меня есть простое решение. Я использую наливной пол S50. Его преимущественные характеристики: он используется до 10 сантиметров во влажных помещениях. На него можно укладывать керамогранит, в общем, любую плитку. Так что, пожалуйста, не несите панику. Главное, чтобы ваш мастер был со смекалкой, и будет вам счастье.